Ары қарай кезек орыс тіліндегі жаңалықтарда студияда әріптесім Айгүл Мөке. Айгүл ханым, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл. Көп рахмет, біз ары қарай жалғастырамыз. Итоги пятницы мы расскажем в программе «Новое время». В студии Айгүл Мөке и сурдопереводчик Бахдаулет Кожбанов. Добрый вечер. Энергетическая отрасль с прицелом на нулевые выбросы – наш приоритет. Об этом премьер-министр Олжас Бектенов сказал сегодня в ходе рабочей поездки в Актюбинскую область. Глава правительства встретился с трудовыми коллективами, посетил ряд объектов. Одним из них стала ветровая электростанция. На данный момент турбины Бадамша-2 являются самыми большими в Казахстане. Каждый год здесь вырабатывают около 195 гигаватт электроэнергии в час. Этого хватает на 37 тысяч домохозяйств. Сила ветра сокращает выбросы углекислого газа на 172 тысячи тонн в год. Однако такая энергия нестабильна, поэтому большие предприятия рассчитывают на появление атомной станции. Для таких крупных промышленных предприятий, которые мы посетили, нам необходима стабильная базовая генерация, которая, мы считаем, является также атомная энергетика, которая имеет коэффициент полезного действия 90%, поэтому многие развитые страны имеют атомную энергетику и строят. Сейчас 15 государств строят большие атомные станции, поэтому Казахстан тоже должен быть в этом списке, так как мы добываем уран, мы его перерабатываем, мы делаем соответствующее топливо. Между тем, в Казахстане растет число сторонников АЭС. Об этом говорит соцопрос, проведенный Институтом демократии. 62% опрошенных готовы проголосовать за строительство атомной электростанции на референдуме 6 октября. Не поддерживает идею строительства АЭС около 24%. В целом, почти 60% респондентов готовы принять участие в голосовании. При этом около 42% опрошенных сказали, что точно пойдут на референдум. Опрос проводился методом личного интервью. Мы его называем face-to-face. То есть наши интервьюеры приходили, делали поквартирный опрос. Было опрошено 8 тысяч респондентов в 17 областях и городах республиканского значения. Это Астана, Алматы, Шымкент. 6 октября, в день референдума, по всей стране откроется свыше 10 тысяч участков. О том, как столица готовится к главному событию осени, проверила моя коллега Азиза Закумбаева. В день референдума 6 октября все участки в столице откроются в 7 часов утра и уже в 8 часов вечера должны будут закрыться. Тогда члены участковых комиссий референдума начнут подсчет голосов. Бюллетень будет содержать всего 2 ответа и 1 вопрос на государственном и русском языках. Референдум будут считать состоявшимся, если проголосуют больше половины граждан, включенных в список для участия в голосовании. Неизменным остается, что каждый гражданин должен высказать свое мнение, имеется в виду, или он за, или за, против. Это с самого начала. Это должно быть обязательно рассадка наших наблюдателей, ознакомление их обязанностями и правами. После этого, естественно, должно быть процедуры протокольно закреплены опечатывание урн. Обязательно это должно быть. Затем полностью должны быть обеспечены, то есть печатями со всеми, как положено, должны быть показаны кабины, что там созданы условия для граждан. Это 356-я участковая комиссия референдума. Всего таких по Астане 464, и все они готовы к проведению голосования по вопросу строительства атомной электростанции в Казахстане. На участке в обязательном порядке должны быть кабинки для граждан, урна. Это места для наблюдателей и журналистов. Ну а здесь сидят члены участковой комиссии референдума. Политологи говорят, референдум считается важнейшим инструментом демократии. Он позволяет гражданам непосредственно влиять на принятие ключевых государственных решений. Считаю, что это хороший показатель, что государство учитывает мнение населения страны в важных вопросах. Есть такая проблема, как нехватка энергетики в стране, и нужно, наверное, поддержать. Важные вопросы, которые волнуют людей, рассматриваются, остаются на повестке у правительства, и его рассматривают всецело. Вообще все выборы, все не пропускаем, каждый раз ходим, всех тоже приглашаю посетить.
Хотелось бы, наверное, чтобы любые важные вопросы вообще решались. Предстоящее голосование отличается от обычных выборов в первую очередь тем, что на референдуме нет избираемых. Граждане высказывают свое мнение по конкретным вопросам государственного значения. Завтра мы можем сказать, да, правительство решило, да, президент страны решил. Но это самая удобная такая позиция. Поэтому референдум – это всегда активная позиция. Тем самым мы воспитываем, с одной стороны, политическую культуру, с одной стороны, привлекаем население, с третьей мы повышаем ответственность самих граждан перед решением такой стратегической задачи. За процессом голосования весь день будут следить наблюдатели. На сегодня 18 организаций в столице уже получили аккредитацию Центральной избирательной комиссии. Азиза Закумбаева, Иргали Рамазанов, Адиль Нуржанов и Ильяс Тулькабай, Жбек Жола. В эфире новости. И сегодня в сети разлетелось видео с совещания, на котором министр обороны отчитал генералов за плохую работу с личным составом. А уже во второй половине дня военные провели брифинг, на котором подробно ответили на вопросы журналистов. И мой коллега Тамерлан Тлеубаев был на этом брифинге. Во что мы превращаемся? Белоручи? Или же присвоение высшего звания позволяет нам расслабляться? Что, добился своего, что ли? Видео с критичным главой Минобороны сегодня разлетелось по Казнету. Руслан Жаксылыков, не сдерживая эмоций, отчитывает генералов за плохую работу. Судя по кадрам, на совещании поднимали вопрос, к сожалению, участившихся случаев смертей срочников. По словам министра, общество требует от армии сохранения жизни солдат, с чем казахстанское командование не справляется. Извините, а что, я буду вам постоянно пальцем грозить? Указывать на недопустимость бесконтрольности с вашей стороны? Государство полностью берет на себя ответственность. И уже сегодня представители Минобороны провели брифинг. Они заявили, что в армии дедовщины нет, а происходящие события – намеренная кампания, нацеленная дискредитировать воинскую службу. По их мнению, в армии не опаснее, чем на гражданке, а подкрепили свои слова в ведомстве цифрами. За последние 3 года факты неуставных взаимоотношений в рядах вооруженных сил в целом сократились на 28%. Неуставные взаимоотношения – это, как называют в народе, дедовщина. Если по годам, то в период с 2021 по 2023 годы все 12 военнослужащих, допустивших нарушения, понесли наказание по закону. В этом году зарегистрировано 13 таких фактов. Тем не менее, мы считаем, что оценивать нас нужно не по количеству правонарушений, происходящих в рядах вооруженных сил, а по уровню военной подготовки солдат. Это будет справедливо. Справедливо и то, что есть факты трагических случаев в армии, которых не должно быть. Об этом говорил глава государства в своем послании. Первостепенное значение имеет соблюдение закона и порядка в армии, куда молодые ребята идут отдавать долг родине. Чтобы солдаты могли должным образом выполнять свои обязанности в вооруженных силах и других силовых структурах, в первую очередь надо обеспечить железную дисциплину. Родители доверили государству своих сыновей, поэтому именно на руководстве армии и правоохранительных органов лежит особая ответственность за их здоровье и безопасность. По мнению мажилисмена Максима Рожина, необходимо усилить ответственность первых руководителей. Они, по словам депутата, обязаны нести персональную ответственность за любые факты неуставных взаимоотношений. Но большая роль здесь отводится и финансированию отрасли, которая, к сожалению, сейчас недостаточна. Мы должны в первую очередь поднять вопрос социального обеспечения наших солдат, наших контрактников, потому что получать зарплату, как вот нам объявляли, там до 100 тысяч получает пулеметчик. Это, я считаю, может быть, если ты один, без семьи, то прожить на это как-то еще может быть можно, но тоже тяжело. Но это не зарплата. К слову о персональной ответственности. На прошедшем совещании глава Минобороны объявил неполное служебное соответствие заместителю главнокомандующего силами воздушной обороны Талгату Сыздыкову, а также намерен ходатайствовать об освобождении должности командующего войсками противовоздушной обороны Нуртаса Кабакова. Тамерлан Тлеубаев, Райнбек Бегужаев, Сакен Пионер, Жбек Жола. К другим новостям. 310 граждан из 5 стран получили убежище в Казахстане. Такую статистику привели в Минтруда. 213 человек – это беженцы из Афганистана, 87 – граждане Украины. Есть несколько беженцев из Китая, Сирии и Узбекистана. Получить пристанище в нашей стране надеются еще 368 человек. В основном это граждане Украины и Афганистана.
Правила депортации иностранцев-нарушителей в Казахстане намерены упростить. В МВД признали, сейчас порядок довольно сложный, занимает много времени. Всего же с начала года из страны выдворили почти 8 тысяч человек. Также в Казахстане могут вернуть институт регистрации зарубежных гостей. Он будет распространяться не на туристов, а на тех, кто планирует приехать к нам на более чем на 30 дней. Сам механизм и порядок регистрации иностранцев планируем проводить упрощенно, с использованием информационных технологий, без лишней бюрократии. Готовятся поправки по ужесточению ответственности за фиктивную регистрацию. В целом, все это, на наш взгляд, позволит создать своего рода инструменты, эффективные инструменты для улучшения миграционного контроля. В Костанайской области фермеры получили финансовую поддержку от аграрной кредитной корпорации на проведение весенне-полевых работ и также уборочных работ. Займ с процентной ставкой всего в 5% позволил фермерам без проблем завершить посевную и приступить к уборочной кампании. На полях не смолкает гул комбайнов. Уборочная страда в Костанайской области в самом разгаре. Аграрии предприятия Нуртоба получают около 11 центнеров с гектара, хотя виды на урожай были более оптимистичны. Но подвела погода. Такие непростые для сельхозтоваропроизводителей годы на помощь приходит аграрная кредитная корпорация, дочерняя организация холдинга «Байтерек». Единственная финансовая организация, которая позволяет сельхозникам какие-то дополнительные финансы получить на таких выгодных, нормальных условиях. Вот сейчас Кендала-2 пошла программа под 5%. Это вообще хорошая программа, считаю. В этом году в рамках двух программ Кендала и Кендала-2 по Казахстану было выделено порядка 320 миллиардов тенге на проведение весенне-полевых и уборочных работ. Василий Капистерницкий – агроном со стажем. Говорит, без помощи финансовой организации сложно, ведь работать приходится в условиях экстремального земледелия. Выращиваем масличный на площади 1550 гектар. И 7,5 тысяч у нас зерновых. Из них 1075 было твердой, мы ее уже убрали, со средней урожайностью 12 центнеров. Сейчас перешли на мягкий сорт. Условия программ направлены на поддержку аграриев. Быстрая выдача займа, низкая процентная ставка и удобные сроки погашения. Для удобства фермеров были расширены каналы финансирования. Каналы продаж у нас остаются те же самые. Это у нас кредитование через КТ, который представлен во всех регионах области. Также через банки второго уровня, через СПК «Табол». И напрямую можно финансировать через филиал общества. Впервые фермерам предоставляют гарантии от фонда ДОМУ в размере 85%, даже в случае недостатка залогового имущества. Планируется, что в этом году общая сумма финансирования по республике составит 700 миллиардов тенге. А это значит, что аграрии, несмотря на трудности, будут продолжать битву за урожай. Любовь Аплачкина, Кайрат Елеусизов, Жибек Жола. Ведущий специалист в области международных отношений, разработчик теории комплекса региональной безопасности Барри Бузан выступил с лекцией на Public Talk, который собрал на одной площадке ученых, дипломатов и политологов. Приветствовал гостя государственный советник Ерлан Карин. Профессор Бузан представил анализ трансформации глобальной политической архитектуры, появления новых центров силы и их влияния на международные отношения. Казахстанцы стали больше читать. Такие данные озвучили в Национальной академической библиотеке. Здесь за полгода записались в читатели около 7 тысяч человек. Эти цифры прозвучали на 3-м республиканском фестивале «Ктап-фест» «Ктап-Тайм-2024». Чаще всего к нам обращаются за научными изданиями, например, по истории или медицине. Процент в этом направлении выше, потому что художественная литература более доступна, в том числе и в интернете. А у нас многие приходят онлайн и запрашивают доступ именно по точным наукам. Это 60% читателей. И вот, кстати, аудиокниги, народные песни и кюи уже скоро будут доступны в самолетах. Такая возможность появилась благодаря меморандуму между Национальной академической библиотекой и отечественной авиакомпанией. Она сама будет составлять плейлист, который будет обновлять каждые 3 месяца. Поэтому произведение точно не успеет надоесть. Документ об этом сотрудничестве подписали сегодня. И на этом наш выпуск завершен. Я прощаюсь с вами. Желаю хороших выходных, отличных новостей и всего доброго.